Спектакль в стиле минимализма. На сцене всего два героя, оба главные – собака и человек. Из декораций черная комната и свет. Слов нет, только музыка. Минимум всего на сцене не из экономии и жадности. Режиссер намеренно лишил свою постановку и декораций, и слов. Слова отвлекают, а здесь очень хотелось увидеть яркую, хорошую картинку. Я думаю, что история простая и очень понятная, и не нужно тут даже никаких слов. Специально, да, это специально сделано. Режиссер говорит, это спектакль для семейного просмотра. Только дети до 12 лет вряд ли проникнутся судьбой одинокого нищего человека. А вот другой главный герой, безымянная собака, уж точно понравится всем. Его художники создали с особой любовью. Но он такой трогательный. Здесь режиссер поставил задачу, что, говорит, обнять и заплакать, чтобы вот такой был. Ну вот от этого и отталкивались. «Собачий блюз» – спектакль фестивальный. На него сказка делает ставку на Черчаяне. В главной роли ведущий актер театра, народный артист России Андрей Тимофеев. Его зрители знают по роли Фомы Брута в спектакле «Паночка». Премьера «Собачьего блюза» в субботу, 14 июня. На Черчаяне его покажут 4 июля. Билеты в кассе еще есть. Елена Васютина, Владислав Фаткудинов. Новости, 7 телеканал.